При закипании масса стала белой. Вся пошла пузырями. По-моему, на этой стадии уже мешать не надо. Но что-то я сомневаюсь. Вот вроде вода испарилась, и сахар стал опять твердым. Ждем, когда начнет плавиться уже сахар. Все, сахар начинает нагреваться до нужной температуры и потихонечку начинает плавиться. Появляется характерный карамельный запах. Продолжаем мешать. И вот сахар практически растопился, остались небольшие кусочки. Мы продолжаем помешивать массу и ждем, когда она посыпает. И начнет пузыриться. Вот, начался процесс кипения, пошли мелкие пузыри. Сахарная масса должна, по идее, становиться более прозрачной. Ну, когда пойдут большие пузыри. Так, ну вот, сироп потемнел, пока мы пытались сбить пену. Вот вы видите, она довольно высоко поднялась, чуть не сбежала у нас все. Так, достаем форму из холодильника и заливаем. Ой. Пёс, ну что ты так смотришь? Ты все равно ничего не получишь, тебе сладкое нельзя. Да, получилась карамель прямо от кашля. Но в осенне-зимний период это самое актуальное лакомство. Вот такие карамельные нити получаются. Они тоже очень вкусные, но пока еще горячие. Раз. Надо из таких свитер связать. Будет съедобный свитер, вкусненький. Все? Да. Итак, давайте проверим, как карамель отходит от бумаги. Ну, на самом деле, плоховато отходит. Ну, немножко бумаги зацепилось. Теперь формочки. Из них карамель отходит просто чудесно, потому что смазали сливочным маслом. Вот такие вот вкусные конфетки, а вернее лекарство от кашля получилось. Ну все, всем пока. Пёс, я дам тебе еду. Давай. Вот, кормлю пса. Так, сидеть. Сидеть. Ешь. Вот, пес голодным не остался, ему я дала кусочек не колбасы. Так что не пишите, что я животинку голодом морю. Хороший мальчик, хороший.